В антисанитарных условиях завариваю себе каву, заварную. Рук моих, интересно, хватит додержать или нет? Вот эту кастрюлю. Сам с собой, как всегда. С умным человеком, я... с кем я еще могу говорить. Слушай, ну печет же, печет. ой Это Да, конечно. Да, по Так, Даша, хватит. А дедушке мороженое, это что О такое? Так... Смотри, у меня уже руки все попекало. <сосе> Ты же не будь такой единоличной. Слушай, Катя, я сейчас вспоминаю, как Дашка нас жила. Мы два раза Так, все, не ма. У меня терпение держать голой рукой. Беру через полотенце. Все, жду, когда закипит. Надо было с собой это брать. Как он называется? Рукавичку. Какой тебе Буратино? Я Бальвина. Я говорю, ну это так говорят, Бальвина. Бабушка, ты шо? Он тупой был. Он же азбуку свою продал, а сам вместо школы пошел в цирк. Какой я тебе Буратино? В общем, вот, такой, вот такой у меня отдых сегодня. Так интересно, что вы со школы. Юлька, иду, положи, так. хватит. Быстрее будет Юлька. Она Юлькин портили ходит на Ани. Ага, ладно, ладно, портфель, да, мне. Несите. Ой, так было интересно. А думаю, было бы возможность, чтобы, а знаешь, хоть немножко а времени, чтобы было. А внутри я, я накинул углей я для не обеззараживания не воды. Дедушка, а?

Гуляш, ты опять здесь бегаешь, а? Иди отсюда. Иди отсюда. Я же тебе что сказал, иди отсюда. Ты посмотри, ну наглая саботюра какая. Это у меня как заначка да не, не упадет моя кастрюлька Не надо так переживать за мою кастрюльку Вот так, сейчас она закипит Мы ее даже успеем подправить еще успеем, успеем. Татьяна Ивановна, вашу лишнюю работу, потом они выходят в видимость. Они видимость. Опаньки, опаньки, опаньки. Давай, давай, давай. Вот тут вот закипай теперь. Да. Катюш, ты не переживай за мой полотенчик, ты лучше за мои руки переживай. Вот. Все, водичка уже, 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 уже доходит. Уже 92,4 градуса.

Вечеряло. Так что, что там сказать? Потому что это вопрос у меня решен. что люди скажут, что я решение, я их заберу. свободная женщина. Вот а, а, это оце кругом вот такая бюрократия. Вот это они так делают. Вот это они так работают. Вот это диктуют, понимаешь? Мозги пудрят, они одни.